Привет, народ! С вами, как всегда, BadGamer, и сегодня я расскажу вам о механической клавиатуре Mataspeed CK95, которую недавно получил. Ну и хочу поделиться с вами опытом. Это у нас механическая клавиатура за недорого, и стоит ли ее вообще покупать и рассматривать к покупке? Давайте во всем разберемся. Данная клавиатура поставляется в довольно-таки обычной коробке и имеет у себя на борту 104 клавиши. Ну и какие же здесь механические переключатели? Неужели это какие-то черри? Нет, это не черри, это Utemu Blue. Так они называются. То есть это синие переключатели с отчетливым кликом нажатия. То есть, если вы решили заиметь именно механику, то с откликом клавиш тут никаких проблем нет. В описании на сайте прочитал, что это сверхбыстрые переключатели с хорошим откликом, и с ними у вас никаких нареканий не должно вообще возникать насчет нажатий. Клавиатура имеет мультимедийные кнопки, нажимая на которые вы сможете пользоваться почтой, переключать треки, ну и использовать различные функции Windows нажатиями на клавиши. А также есть у нас 8 макрокоманд, которые вы можете сохранить во флеш-память клавиатуры. То есть, если вы любите использовать макросы, то такая функция здесь тоже есть. Ну и, конечно же, подсветка. Это механика с подсветкой. Клавиатуры, которые с RGB подсветкой, то есть в которых можно переключать цвета, они стоят дороже. А эта механика светится только синим цветом, но можно регулировать режимы подсветки, то есть то, как клавиатура будет переливаться, с какой частотой это будет происходить, а также можно настроить яркость самой подсветки на клавиатуре. Снизу клавиатуры находятся резиновые ножки, которые не скользят по столу, но по количеству нажатий до отказа это 50 миллионов, скорость отклика 3 миллисекунды. Клавиатура имеет провод прорезиненный с USB подключением, ну и длина кабеля здесь у нас 1,7 метра. Клавиатура позиционируется как геймерская, и, соответственно, в играх я ее протестил, и все было отлично, но по сравнению с более дорогими аналогами чувствуется разница. То есть, когда вы используете переключатели от более дорогих производителей, отклик тоже есть, но он какой-то более плавный, да, а здесь клавиатура иногда кажется какой-то разболтанной. Попробую что-то изобразить, то есть понажимаю на клавиши, чтобы вы отчетливо услышали, как она вообще звучит. Довольно-таки шумная. Некоторые механические клавиатуры звучат потише. Вот, ну и вообще у всех механик звуки практически во всех случаях разные. Но бывают исключения, конечно же. Ну, по крайней мере, из тех механических клавиатур, которые у меня были, есть похожие, но вот по звуку немножко различаются. Вот. Но в любом случае, если вы не хотите шуметь, вот, то мембранка это ваш вариант. Все-таки все механические клавиатуры являются громкими. Даже вот говорят многие обзорщики, это тихая механика. Но она все равно щелкает, и все равно соседи ночью вас услышат, если вы будете активно, так сказать, печатать или играть на клавиатуре. Конструкция у клавиатуры скелетон, то есть у нас видны свечи. Ну и из моих основных придирок, которые я могу выделить вообще по использованию, то есть что касается нажатий, отклика и вообще в играх, как она себя ведет, все замечательно. Подсвечивается тоже равномерно все. И меня не смущает, что здесь нет RGB, то есть что только один цвет. Вот, то есть это механика с подсветкой, все. Что еще нужно? Подсветку при желании можно выключить, если она вас раздражает. Но вот самая главная придирка это шрифты русской локализации. То есть у меня сейчас клавиатура с русскими буквами, но они нанесены таким непонятным шрифтом и таким невзрачным каким-то, скомканным, да, и он очень плохо заметен, когда темно, да, его вот действительно его вообще не видно, когда ночь, допустим, даже вот от света монитора ты печатаешь вслепую, да, и эта клавиатура отлично подходит всем тем, кто хочет научиться печатать вслепую, потому что, ну, не видно вот этих вот шрифтов.
Вот, когда есть кое-какое освещение, то их можно разглядеть, да, и привыкнуть к этому. Я к этому уже привык, потому что пользуюсь ей кое-какое время, да. Но все-таки вот основной придиркой я считаю именно шрифты. Они мне вообще не понравились. Они очень мелкие, очень тонкие и плохо различимы при плохом освещении. Понятное дело, что они не подсвечиваются. Русские символы подсвечиваются только у дорогих механических клавиатур обычно. Вот, каких-то дешевых вариантов я, честно говоря, не находил. Вот, ну а что же касается цены, то данная клавиатура стоит чуть больше $30, и как для механической клавиатуры с подсветкой, это просто отличный ценник. Вот, и по сборке у меня никаких нареканий нет. Вот, единственное, вот, если сильно придавить, соответственно, клавиатуру где-то по центру, то она немножко прогибается. Вот, то есть пластик не самого лучшего качества. Вот, но это такое, это придирка. Не является каким-то острым минусом, потому что клавиатура выполняет свои функции, все кнопки нажимаются механическими переключателями. Вот, и, соответственно, отклик хороший, по нажатиям я, в принципе, все сказал. Так что, друзья, кто хочет недорогую механику, то стоит, конечно же, обратить внимание на Motospeed. Вот, это серия, так сказать, дешевых механических клавиатур для тех людей, которые не готовы платить большие деньги за механику. Вот. Ну, а в играх, конечно же, тут все просто супер. Если что, все ссылки я оставлю в описании. С вами, как всегда, был Бэт. Играйте в хорошие игры. Пока.